Мой парень сказал, что заказывает доставку, он сегодня не собирается, поэтому я готовлю пасту с курицей и лисичками дома. Итак, для начала режем филе курицы на небольшие кусочки и обжариваем на раскаленном растительном масле. Упаковку лисичек моем и нарезаем произвольно. Кстати, лисички лучше не мыть, а аккуратно почистить ножом от земли и грязи. Убираем курочку, когда она почти готова. Вместо нее обжариваем грибочки. Макароны у меня цельнозерновые отвариваем до состояния аль денте. Тем временем добавляем зубчик чеснока, а курочку обратно. И вливаем сливки, у меня 10%. Можно взять 20%. Тушим минут 5-7, посыпаем сыром и базиликом. Теперь смешиваем все с пастой. И вот такая вкуснейшая паста у нас получается. Понравится всем. Приятного аппетита и до новых встреч. Подписывайся, у меня очень много полезных и вкусных рецептов.